именно название статьи, она была неправильно сформулирована, там должно было быть другое имя. Дедень Саша должна была называться. Саша, это, как вы знаете, Александр э, Кравченко. Подтверждена была информация, что подсчет э, средств кинутых в городе Ровно проводился Александром Кравченко, Юлией Герасимовым. Ну, была подтверждена информация, что Татьяна Стрельмак она как бы, была главным комендантом, но комендантом по сути, по факту, был Александр Кравченко на Майдане. Были выемки, где, где проходила в присутствии Александра Кравченко, а также Юлии э, Киросиль. Вы видите, по пришедшим людям на пресс-конференции, которые были приглашены, за столом оказывается, сижу один здесь я за столом. Ну, так как ребята в силу своего возраста, силу своей, своего страха побоялись э, сидеть за этим столом. Некоторые присутствуют здесь, есть в зале. Я после заданных вопросов с, э, журналистами, я думаю, они захотят сказать, если они услышат э, вопрос, на который они не Еще что я хочу сказать. В принципе, больше ничего все остальные информации, что вы хотите услышать, задавайте вопросы, я дам ответ.